Затриманий у Донецькій області майор російської армії Володимир Старков попросив Володимира Путіна визнати його кадровим російським військовим і допомогти повернутися на батьківщину. Відповідне відео опублікувала Служба безпеки України. Не знаю, я дійствуючий офіцер, я послужив 19 років, Ну, я не бойовий офіцер, там я чисто Бумажный, как бы, тыловой офицер, что, не знаю, как в таких ситуациях поступать, что, ну, 19 лет я все-таки послужил в российской армии, и меня теперь не признают, говорят, что это кого не было, такой не служил. Хотя имеется сослуживцы и все такое, которые могут подтвердить данный факт, что мы вместе служили. Есть командиры, которые могут подтвердить, что я с ними служил. Действующие командиры уже уволены, с которыми до сих пор хорошие отношения и все такое. Поэтому прошу все-таки признать, что я действительно военный. И помочь отсюда в Россию перевестись. Старкова, нагадаю, затримали 25 липня, коли той разом з донецьким бойовиком перевозив боєприпаси для терористів.